Всем привет! У нас пришла зима. Вот наш домик. Всем привет! Сегодня один из первых зимних таких снежных деньков, солнечный. Вот, мы сейчас приехали на так называемую делянку заготовить дровишек. Все-таки наступила зима. И сейчас здесь строят лэп, и вот эти все дрова, все вот эти деревья, которые поваленные, спиленные, они будут, просто их будут просто зажигать, вывозить, убирать, и они никому не нужны. С разрешения мы здесь сейчас напилим себе дровишек. Вот такие вот здесь березки лежат. Вот здесь вот больше веток, но в принципе и такие неплохие тоже деревца встречаются, но я не знаю, как их будем отсюда доставать. Вот. Может быть, куда-то даже для строительства забора подойдет. Посмотрим. Вот так вот. Строители уже здесь кое-что напилили, побросали. Ну, будем выбирать, смотреть. Все, что валяется, я думаю, все можно брать. Здесь вот следы. Наверное, лисичка бегала. У собаки вроде должны быть покрупнее. Наверное, охотилась на мышек. А вот да, как раз наверняка должны быть где-то здесь и мышки. Ага. Вот они, следы мышек.
Погодка стоит замечательная. Легкий такой морозец, наверное, минус 5 градусов. Ветерочек. Свежий воздух. Вот тут. Думаю, как сюда на машине подъехать, но на машине наверняка близко не получится подъехать, если только здесь пилить и перебрасывать туда, а потом уже на машине по ходу уже движение собирать. Ну, в принципе, здесь нормально, напилить можно. Вот тут вот, я не знаю, что это вот, это, наверное, осина или что это. Здесь можно выбрать вон, там вот березка большая, я не знаю, как ее получится достать. Ну, в общем, на сегодня, я думаю, хватит нам. А там дальше будем смотреть. Ну, вот тут тоже, смотри, сколько дровишек. Да. А вот такие тонкие для дров подойдут? Какие? Ну, вот березки вот такие вот. Самое хорошо. Березка надо. Березка, она так хорошо горит. Прям так уложили аккуратненько все. Ага. Ну, а, видимо, они уже готовят, наверное, к этому. Да, что, наверное, какая-то штука это захватывает определенное количество. Да, зажигать будут, говорят. Кого? Зажигать. Конечно, будут сжигать. Кто тут будет копаться? Такие березы густые. Ага, вот, смотри. Дров. Ну, прям такая Ну, зеленая. ну, видимо, трактором как ехали, так это ее. Ой, а это что, бежала здесь? Мышка бежала. Мышка? Да? Скакала, видишь? Тушканчик, наверное, какой-то. Это много. Тяжелая мышка проваливалась. И вот тоже. Смотри, две лапки таких. Прыг-прыг-прыг. А, точно норка вон. А вон этот хищник ходил за ними, за мышками. Интересно, что это? Зайки, я знаю, какие следы. Это лиса, наверное. Или собака. Да я думаю, собака здесь не будет ходить, Да, наверное. наверное. Лиса же лопает мышей, да? Конечно. Вот тоже кто-то пособирал кучку. Я не думаю, что это для дров. Это, наверное... Нифига, там рядом дрова, никто не ходит за ними. Но... Это просто которые толстые, наверное, сложили, они долго горят, чтобы ветки сжигать. Вон они пучками, видишь? Там пучок, тут пучок. Так что подержать складывают эти дрова. А они тоже гореть будут? Будут срок, они все горят дрова. Ну, лучше всего, конечно, березовые дрова. А это, наверное, березовыми это- топили. Клен? Понятия не имею, тут нету клена. Какие-то другие деревья. Ну, на тополь точно не похоже. Нет. Не тоже. Ну, вообще дрова горят.
Ну да, в принципе, вот если печка такая хорошая, то... Да. И стройненькие, березки высокие. Это новый лэп строят, да? Ага. Пойдем. Я даже не знаю, что это за деревья. Вот они, какие они. А это непонятно, это лес или лесополоса? Да, лесополоса, наверное. Это значит, это сами искусственно садили их? Да, когда-то посадили, а потом заросло всё. А здесь смотри, сколько дров. Вообще такая здоровая. Навалена кучара. А здесь и березовые есть. Будем знать, куда ездить. Ехали, накидали. Вот, смотри, они даже вот хорошие, мне кажется. Как? Мне кажется, хорошие. Ну, Это же береза? это да. И вон там березовые. Вот береза. Да. И вон береза. Вот. То есть это уже для дров уже готово. Да, подъехал вот туда, вот встал. Отсюда раз накидал. Только их, блядь, попробуй поднимить. Они толще. Чурок нарезал. Тут заваленное другими. Ну, понятно. А? Колышки, говорю. Короткие, да? Ну да, коротковато. А можешь... А почему короткий? Там сетка вообще... Легкие. Неровные. Конечно, нет. Ну, это тонковато. Это. Ну, насчет ровный, конечно. Вопрос спорный. Тут тонковатые. Вот хорошие. Да? Вот такой длины бы хотел. Ну да. Ну что, а это что за дерево? Ну крепкое, да? Мне кажется, да, какая-то... Хорошая. Ну вот. Мне всё нравится. Ладно, пойду я за бензиком, за бензопилой. Ну, а это находка или пойдет такая? Вот. Да пойдет, я думаю. Она же по длине нормальная. Нет, это что, прицепилось? Хорошая. И вон там рядом, который тоже. Коротковатая, да? Нет, пойдет. Да тут их много вот. Вот. Отрезать ее. Да? Ага.
Не считай, уже на одну сторону, на забор готова. Там у нас рабица, она там невысокая, 1,5 метра. Ну. А там будет 1000. О! А ты будешь потолще, который тоже брать, вот такую, например. А она тоже хорошая, да? Даже отличная. И прибить хорошо, да? А это тонковатый, говоришь? Ну да, немного. Может и ничего. Это уже березовая. Вот, неплохая. Их прям по размерчику. Пилили. Но. О, А тут даже на машине подъехать близко. Стаскать. ну а что, березовый тоже можно, но она не рубленая. Ну да. Вот эти поровнее. Я думаю, вот эту возьмем. А там не понравится. Ну, можно. Примали ровненьких нам всех напилили. Что, кончили? Идем еще. А вот тут, смотри, вот березовые лежат. Березовые подпиленные дровишки, да. Уже готовые дровишки. Ой, да. Вон, смотри. Не трухлявые. Не трухлявые его. Трухлявые? Угу. Видишь, они не порезаны, они побитые. А, то, что они упали, когда и полопалось. Потихонечку пробираемся к строителям. Да. А давай эту большую березу порежем на дрова. Порежем. Вот так вот даже просто это что-нибудь приготовить на улице. Да, конечно, порежем. Пока отопителя нету. Побольше полоску бы нам набрать. На дровишке можно тут резать. В этом смысле, да? Ага. Ну здесь таких ровненьких уже нету. Ну да, те прямо такие ровненькие. Там как будто прям выбирали их. Как? Я говорю, как будто подбирали. Ну я думаю, если совсем дров нету, то я думаю, что и эти дрова тоже пойдут. Эти все пойдут, еще как пойдут. Еще как гореть. Может, они и гореть будут лучше еще. Может быть, еще лучше. Если кто знает, что это за древесина, подскажите. Вот так она выглядит. Здесь вообще столько много следов. Вон, видишь, вот эти вот стоят. Так это вот, наверное, она и есть, нет? Только там срезано. А вон, смотри, там вот видишь, это тополь, мам. А? Это не у тополя такие вот семена? Нет, это клен. Это клен? Угу. Ну, Клен. знаешь. Клен. Ну, значит, тогда это клен. Клен. Он нам, по-моему, говорил. А, Береза, клен, говорит, осин. а клен берут для дров? Да хоть что сгорит, сынок. У нас возле дома раньше клен был, так всегда папа его нарезал на дровишке. Думаю, что сжигать, но позже пойдет. Конечно. Нам позже пойдет. А что-то не догадались тент дома оставить? Ой, положим его в кабинку. А он сейчас, в принципе, на солнышке нагреется, нормально снимется. Я просто думал, чтобы он не полопался на морозе. Да хотя тут... Я пойду ботинки сейчас одену. Ага, пора.
Ага. И там же еще тоже есть. Куда положила? Вон он рядом. Где? Ну он, вот он. Вот как хороший. Ну пусть автоматами бухнут. Да, они еще лучше будут такие. Да, вряд ли гнилые. Свежая вроде древесина. Вон. В одну сторону согнутые. А если пойдет, а что не пойдет? На дрова пойдет, не это. Да пойдет, отлично. Это было бы сюда, хорошая. Ну она длинная, Зимья? длинная. Ну, будешь отпиливать кусками. Да не поднимай тяжело. И вон внизу хорошенькая. Вот. А вот это, смотри. Два колышка сразу. Так, зик. Пополам. А вот здесь вот смотри, тоже позавалено, да. Да, вот заваленный хороший. А вот такой вот толстый. Мне кажется, пойдет. Ага. Сейчас вытащить хочешь? А? Сейчас? Давай вытащить, а я подержу, конечно. Недолго. Ты выключена камера? Точно? Вон они, видишь, торчат две штучки. Или выключить ее. Они вроде не длинные. Вроде тянутся не... Это. Вот это? Да. Дерево.
Тоже, да, должно быть хорошее. Смотри, шикарные прям на срезе, смотри. А это подтяни. И не сможешь подтянуть. Смотри, вот это готовое. Да, эти готовые. И вот. Сейчас попробуем. Отлично, я думаю. Отличные деревья. Не трухлявые, не старые. Вот здесь вот кусок надо было побольше. Тяжелый. Я думаю, просто тут близко, чем оттуда таскать. Конечно. Так, вот это подтяну. Заодно. Там он еще есть. И вот внизу это тоже берем. Да. Может, не стоит с этим заморачиваться. Отпили кусочек еще оттуда. Да, так. И хватит. Хотя там колышки, наверное, выйдут последний, он хороший, тонкий. Зажала. Зажал. На малютком. Блин, тяжело пилить. Колышек не получится с этого? Узко там, тонко. Может, не снимать пока? Да, снимайте. Да, да я помогала бы. Я что-то. Ну, сейчас тебя снимаешь чуть-чуть и это. Подложи вот под это дерево или как, и пили тут.
А вот это вот. Ну, вот я и говорю. Пили. Небольшими кусками его пили. Можно большими. Балдон такие. Забор нам не уже. А, он там возле чурки стоит. Далеко? Возле. Вон он стоит. А вот это смотри. Ну я что и говорю, тут полно. Таскать их. Только. Тут только таскать можно, ничего не делать. Готовченки, да? Да не ходи туда, прям тут кидай. Вон туда прям закидывай. Принесу топор тебе, да? Как очертания. Хорошо. А, ну пусть это снимает, давай сфотографируем.